Деньги при мне. Пушки при тебе? Говорите с ним через меня. О, ты переводчик? Нет, ты переводчик. Ладно, деньги у меня. Пардон. Я не услышал, ты кашлял. Я не кашлял, это ты кашлял. Кончай говорить, что я кашлял. Ты кашлянул, когда говорил с Аль-Хафи. Переводчик, что ты несешь? Короче, у тебя есть, как сказать, Лас Армас? Пушки. Что за Лас Армас? Пушки, Лас Армас. Армас, пушки. Да, пушки, но что за Лас Армас? Ты, блядь, худший переводчик. Пойди нахуй, я не переводчик. Да не его нахуй, от тебя. Él no dice que me joda a mí, que te jodas tú.